Апрельский трейд-ин Ferdinand Motors. Уникальные предложения на самые популярные модели Volkswagen. Polo в комплектации Drive выгода до 180 тысяч рублей. На Tiguan в комплектации Off-Road с полным приводом выгода до 340 тысяч рублей. Только в салонах официального дилера Ferdinand Motors. Марпасадское шоссе 3D. Телефон 321 300. Предложение действительно до 30 апреля. Условия акции уточняйте у продавцов-консультантов в автосалоне. Volkswagen. Реклама. Вы слушаете рекламу на радиоканале «Хорошее настроение» 104,2 FM. Это формула успеха. А это формула комфорта. Представляем первый дом в микрорайоне Университет, построенный по формуле повышенного комфорта. Позиция 7А – это квартиры с предчистовой отделкой, стопроцентный кирпич и огороженный двор в престижном северо-западном районе. Звоните прямо сейчас. 32 45 75. Проектная декларация на сайте застройщика sktus.ru. Долевое строительство Аутус. Хотите сменить автомобиль? В Луидор Эксперт выгодный выкуп и обмен за один день. В Луидор Эксперт большой выбор авто с пробегом, подбор и доставка авто по России. Луидор Эксперт на Марпасадском шоссе, дом 1. Телефон 56 58 86. Код города 8352. Такси «Катюша». Это безопасность, честность, комфорт. Настоящее такси выглядит именно так. У нас новые автомобили и вежливые сотрудники. Наши клиенты всегда чувствуют себя в безопасности. Мы постоянно совершенствуемся и работаем для вас. Такси «Катюша». Современное такси для комфортных поездок. Такси «Катюша». 525252. 525252. Как выгодно купить шины Nokian Tires с расширенной гарантией. Просто участвуйте в акции. Купите комплект летних шин Nokian Tires и получите шиномонтаж в подарок. А подробности расширенной гарантии уточняйте у продавцов шинных центров. Леонор Чебоксары. Акция проводится с 15 марта по 30 апреля 2019 года. Подробная информация об организаторе акции, правилах и порядке ее проведения, количестве призов, сроках, месте и порядке их получения по телефону 32 75 75 по адресу Вурнарское шоссе 11. ИП Кондратьев И.В. Лучше весны может быть хорошее предложение.